Меня зовут Алиса, и вы на моем канале. Сегодня мы будем играть в Murder Mystery 2. Вот. Сейчас мы телепортируемся. Так. Кем я буду? Я стала невиновным. Ой, ё-моё. Ё-моё, лагает-то. Чё с ним? О, всё отлагало. Где вообще убивают? Может, сегодня мы какой-нибудь там что-нибудь откроем, если я денег накоплю. Прикольно. О, все, давайте купим какой-нибудь кейсик. Давайте вот это. Что нам попадется? Шифер. Опа! Хорошо. Так, тут никого. Эти комнатки проверим. Тут никого. Ой, блин, залагала. Готово. О, у меня 50 уровень. Вот. Прикольно. Я в первый раз за всю эту... Ну, как я зашла с этого сервера, это был первый раз, как я стала убийцей. Вот. Ну ладно. Топик лав. Я не засняла, как я здесь играла, ну ладно.
Я стала шерифом. Я не записала, я не успела. Но я стала шерифом. Поднимаемся наверх. Ой, ё-моё, как вас тут много-то. Господи. Ё-моё. Вас слишком много. Чё, не, кто-то не идет? Нет. Девочку просто. О, видишь кого-то? Убили же. Чё, где? Кого и где? А, поняла. Ёшкин кошка. Господи. Очень я уж метко. Да, прикольно. Ребят, я опять шериф. Ну, не знаю, Матер мне дал второй шанс. Наверное. Ладно. Как-то быстренько мы нашли убийцу. Убегаем. Все, мы в безопасности. Ну, парочку людей нет. По-любому с той стороны пойдет. Да ё-моё. Я забыла, как он выглядит. Точно помню, что у него зеленый ножик. Или у нее. Я не разглядывала. Поджидаем. Амбундировка. Пошлите наверх, что теперь? Ой, ничего не видно. Ну а что вы хотели? Чтобы я пошла искать его? Ё-моё. Мой бог, он стал невидимкой. Но меня не прокатит. Ну и, конечно, котик. Прикольно, опять. Ну и на этом все. И, кстати, да, здесь не было особых побед. Ну ничего страшного, я думаю. И на этом все. И всем удачи, и всем пока-пока.